В общем, мы решили вырваться из городской суеты и уехали в Подмосковье. Сняли такой классный треугольный дом на ферме. Кстати, здесь мы уже второй раз и точно вернемся. Мы готовили еду на мангале, пили просекко, прям много просекко, читали книги и просто проводили время вдвоем. Периодически к нам присоединялись местные: лошади, курочки, гуси, козлята и коровы. Последние ребята в кадр не попали, но поверьте, они тут рядом. Мы приехали с нашей кошкой Дэнни, но она тоже нашла себе здесь друга Персика. Еще мы плавали на лодке по озеру и ходили в местное кафе, где подают супер вкусный штрудель и кофе. Ну а вечером мы грелись у костра и наслаждались природой.